Мало кто знает, но французы потребовали Аполлону уменьшить детородный орган. Вот это вот в центре Ницы есть статуя Аполлона, и здесь пять ну, планет вокруг него. Ну, в общем, а вот, как видите, когда его поставили в 1956 году, вот этот орган почему-то французов очень сильно смутил. То есть был скандал большой, это, конечно, на французов не похоже. Ну не знаю, как это связано, но, в общем, скульптору пришлось уменьшить вручную половой орган статуи. То есть он взял там молоток, золотой и вручную его уменьшил. Потом вернули обратно, потом в 70-м году опять убрали, потом ставили. Ну, в общем, такая скандальная известная э, статуя. То есть вместо того, чтобы ему трусы надеть, вот видите, то есть голый зад почему-то не смущал. А вот большой орган всех смущал. Ну, мне кажется, что Аполлон за такого мог бы и обидеться. Чего это вдруг? Скульптор же с нормальным органом его светил. А потом общественность возмутилась. Мне интересно, общественность женская, мужская возмутилась или все вместе. Но это факт. Кто хочет, может погуглить и найти фото этой статуи до реставрации. Еще со старым органом первоначальным. Вот, там он был покрупнее намного. Мне кажется, лучше просто плавки на деле. Ну, короче, французам виднее. И вот такая вот статуя в центре Нице автобусы из Украины в Европу на сайте Рубико.